Людей на Земле создали искусственно для выполнения рабской работы. Вы думаете, это шутка? Существует реальная теория о том, что наши создатели прибыли с 12-й планеты Солнечной системы — Нибиру. Что это за планета и чем грозит потенциальный контакт ее обитателей с человечеством? Присаживайтесь поудобнее, сегодня мы узнаем больше о происхождении людей. Загадки шумеров. 6000 лет назад в междуречье Тигра и Ефрата существовала развитая цивилизация шумеров. Именно им принадлежит открытие многих вещей, повлиявших на развитие человечества. Письменность, календарь, математика, сложные технологии металлургии. Шумеры не просто опередили свое время, они задали направление развития для всех древних цивилизаций. Но откуда появились такие знания у людей, что совсем недавно вышли из пещер? Это только начало исторических несостыковок. Если внимательно взглянуть на глиняные таблички шумеров, то можно заметить кое-что необычное. Среди привычных нам планет Солнечной системы шумеры изображали одну лишнюю. Древние люди полагали, что на пересечении небесного экватора существует планета, которая влияет на движение других небесных тел. Эта планета — Нибиру, что в переводе с шумерского означает «точка пересечения», «центр». Согласно табличкам из древних городов Месопотамии, Ура и Ниневии, загадочная планета была населена иноземной цивилизацией ануннаков. Кем были эти странные существа? В буквальном переводе слово «ануннак» означает «тот, кто спустился с небес». Шумеры верили, что ануннаки — это дети богов Ану и Ки, которые прилетели к людям из глубин космоса, чтобы помогать человеческому роду и направлять его развитие. Данный миф вам ничего не напоминает? Может быть, мы имеем дело с первым задокументированным контактом людей с инопланетянами планеты Нибиру? Атака на музей. Прежде чем мы ответим на этот вопрос, вернемся ненадолго в 21 век. Ирак, 2003. Американские войска методично уничтожают армию диктатора Саддама Хусейна. На улицах иракских городов творится хаос. Мародеры грабят все, до чего только могут дотянуться. Одной из точек мародерства становится музей в городе Мосул. До военных погромов в нем хранилась бесценная коллекция глиняных шумерских табличек. Благодаря этим памятникам культуры до нас дошли многие сведения о древней цивилизации, а также об ануннаках Нибиру. К счастью, после нападения мародеров коллекцию музея удалось спасти. Почти всю. Таблички, на которых были запечатлены контакты шумеров с ануннаками, были загадочно уничтожены. Подозрительно, не правда ли? Не было ли это спланированной атакой, чтобы уничтожить бесценные свидетельства контактов людей с внеземными цивилизациями? Может быть, в них было написано что-то, что могло бы перевернуть современные представления об истории? Кто-то прошел по залам музея, целенаправленно разбивая именно эти таблички, остальные, где писалось о торговле, законах, царях, остались нетронутыми. Случайность? Или же мародерам был дан приказ свыше? Археологи до сих пор спорят, что такого было в тех текстах, что их решили стереть из истории. Кто-то из исследователей утверждает, что на тех табличках были изображены чертежи кораблей ануннаков. Другие утверждают, что в древних манускриптах была зашифрована дата следующего прибытия Нибиру к нашей планете. Одно ясно точно: кто-то очень сильно хотел скрыть информацию с табличек от глаз общественности. Исчезновение текстов. Почему музей располагался именно в городе Мосул? Расположение города совсем не случайно. Он стоит на руинах Ниневии, древней столицы шумеров, где нашли тысячи табличек. Долгие столетия Ниневия была столицей культуры, науки и торговли Месопотамии, пока не пала под натиском вавилонян в 612 году до нашей эры. В 1850-х британский археолог Генри Леард откопал на руинах древнего города библиотеку царя Ашурбанипала. Среди глиняных древностей находились и они — тексты о Нибиру и ануннаках. Часть уцелела, но часть пропала еще в 19 веке. Их увезли в Европу, где таблички осели в частных коллекциях. А в 2003-м история с исчезновением древних текстов повторилась. Кто-то на протяжении 2 с лишним веков пытался скрыть то, что было найдено археологами на месте древней столицы. Неужели у нас больше нет никаких доказательств существования Нибиру? Планета X. На самом деле это не так. Шумерские глиняные таблички далеко не единственный источник информации, который содержит сведения о Нибиру и цивилизации ануннаков. В 1846 году астроном Иоганн Галле заметил, что Уран движется неправильно по своей орбите. Что-то притягивает его к себе, искривляет маршрут. Этим что-то могла быть только сверхмассивная планета, чья масса намного превышает массу Земли. Так был открыт Нептун. Прошли годы. Новые наблюдения за орбитой Нептуна показали, что-то также притягивает к себе планету. Это точно не мог бы быть Плутон из-за слишком скромных размеров. Ученые были в тупике, пока в 2006 году ученые Константин Батыгин и Майк Браун не заявили: в нашей Солнечной системе, возможно, существует неоткрытая планета. Планета X.
Исследователи работали годами, изучая данные телескопов, и пришли к выводу: гипотеза имеет доказательства. Что-то огромное там за Нептуном дергает орбиты, как ниточки марионеток. Как раз о такой планете, что влияет на другие небесные тела, писали шумеры в табличках, ныне утерянных. Батыгин и Браун немало времени провели за телескопом Субару на Гавайях, вычисляли траектории орбит в поясе Койпера. И каждый раз цифры говорили: сверхмассивная планета существует. Облик Нибиру. Гипотетическая масса этой загадочной планеты в 23 раза больше массы Земли. Радиус он в 4 раза больше нашей родной планеты. Орбита Нибиру представляет из себя гигантский эллипс. Батыгин и Браун не смогли разглядеть Нибиру, но доказательства в поясе Койпера говорят нам: она там. Поразительно, но это открытие загадочным образом стыкуется с представлениями шумеров о Нибиру. Почему мы не видим ее? Она слишком далеко, в 20 раз дальше от Солнца, чем Нептун. Ее собственный свет слишком тусклый, чтобы телескопы могли засечь планету. Но ее гравитация, как невидимый кулак, сжимает объекты в поясе Койпера. Ученые нашли в нем 6 объектов, что движутся синхронно, хотя не должны. Случайность? Вряд ли. Угрозы от Нибиру. Если верить древним легендам, Нибиру возвращается каждые 3600 лет. Это подтверждает данные о том, что ее орбита невероятно длинный эллипс. Причем каждое возвращение Нибиру не приходит для людей бесследно. Оно несет хаос и разрушение. Это логично. Если представить массу и силу гравитации этого гиганта, можно только догадываться, какие ужасы оно может принести вместе с собой. Может быть, в великих катастрофах прошлого тоже виновата Нибиру. Подумайте, планета в 10 раз тяжелее Земли пролетает рядом. Это как если бы космическая ракета промчалась в дюйме от вашего дома. А теперь представьте это в масштабах планеты. Океаны выходят из берегов, горы рушатся, небо темнеет от пепла вулканов. Шумеры знали об этом не понаслышке. Датировки сходятся и не оставляют пространства для сомнений. Около 2900 лет назад до нашей эры случился Великий потоп. В древнем городе Шурупаке археологи нашли явные доказательства. 10 футов ила под древними руинами. Раскопки в Ираке показали: ил в Шурупаке не просто грязь. Это осадок от цунами, что пришло из ниоткуда и ушло, оставив после себя пустыню. Другие культуры, вавилоняне, египтяне, тоже говорят о потопе примерно в те же времена. Совпадение или следы одного и того же гостя? Кажется, шумеры знали правду. Это было влияние гравитации Нибиру. Влияние Нибиру в прошлом. Кажется, Нибиру оставила след не только в Шурупаке. Давайте взглянем еще дальше в историю. 12 тысяч лет назад Земля пережила резкое таяние ледников. Уровень моря поднялся на 400 футов, затопив целые цивилизации. Ученые винят комету, но что если это была планета X? Ее гравитация могла растопить льды, как фен, снежную кучу. 65 миллионов лет назад динозавры исчезли после удара астероида в Мексике. Диаметр кратера 90 миль. Но откуда появился этот камень? Орбита Нибиру вполне могла бы притянуть астероид, прям как магнит железа. И это не все. В Антарктиде ученые нашли следы резкого похолодания 34 миллиона лет назад. Планета изменила климат. А может быть, это было все-таки влияние извне. Шумеры знали, каждое появление Нибиру несет катаклизмы. Но почему во время Великого потопа она оставила нам шанс, а не уничтожила, как динозавров? Кто такие ануннаки? Ответ кроется в тех самых ануннаках. Давайте поговорим подробнее о них. Как мы уже говорили, шумеры называли их детьми богов Ану и Ки, существами, спустившимися с небес. Но кем они были на самом деле? Согласно поверьям, ануннаки появились 5 миллиардов лет назад, когда Земля была еще раскаленным шаром. Они видели, как формируются континенты, как остывает лава, как рождается жизнь. С тех времен ануннаки решили, эта планета станет их полем для экспериментов. Корабли пришельцев, огненные колесницы, оставляли за собой следы в небе, которые шумеры рисовали на табличках. Но что ануннаки забыли на нашей планете? Ответ прост – золото. Не из-за жажды богатства, а ради спасения атмосферы Нибиру. Они добывали золото здесь, на нашей планете, чтобы построить механизмы для спасения Нибиру. Но работа была тяжелой, и вот тут начинается самое невероятное. Представьте, ануннаки берут собственную плоть, смешивают ее с земной глиной и создают человека. Нас. Это записано в Энума Элиш, в вавилонском тексте 12 века до нашей эры. Мы стали их руками, копали золото, строили города, служили. Но ануннаки дали нам больше, чем просто лопату. Разум, законы, звездные карты – все это их подарок человечеству. Взгляните на пирамиды Гизы. 400-800 футов высотой выровнены по созвездиям с точностью до дюйма. Или зиккураты Ура, что тянутся к небу. Это их напоминание нам о своем могуществе. А список царей Шумера, один из них правил 36 тысяч лет. Люди не живут так долго, но боги – легко. Правда, в нашем случае не боги, а высокоразвитая инопланетная раса. Внешний вид ануннаков.
Ануннаки лишь отчасти были похожи на людей. Археологи нашли статуэтки с их изображением. Высокие фигуры с крыльями, в шлемах, с инструментами, которых не было у людей того времени. Эти статуэтки – портреты тех, кто ходил среди наших далеких предков. Есть еще кое-что. Череп царицы Пуаби, найденный в Уре, вытянутый, странный, нечеловеческий. Быть может, она была одной из жителей другой планеты? Или их потомком? Шумеры верили, что ануннаки не просто гости, они наши создатели. Но если они такие могущественные, почему ушли? Ответ лежит в глубине веков, в том самом потопе, что случился 2900 лет назад до нашей эры. Таблички рассказывают, боги поссорились. Энки, один из ануннаков, спас человечество. Он велел царю Зеусудре построить корабль, чтобы пережить катаклизм. Но у Энки был и брат Энлиль, что презирал людей. Слишком шумно и слишком много, говорил он о людях согласно поверьям. Энлиль хотел стереть нас с лица земли за ненадобностью, поэтому позволил Нибиру беспрепятственно пройти рядом с землей. Библия зовет эти события великим потопом, что сотворил Бог, но предки знали, это была Нибиру. Исход ануннаков. После катастрофы ануннаки исчезли. Они улетели на огненных колесницах. Так пишут тексты. Но не все. Некоторые остались, смешались с людьми. Нефилимы из Библии, гиганты, рожденные от дочерей человеческих. В 1927-м археолог Леонард Вулли нашел в городе Уре могилы с золотом и черепами. Не совсем человеческими. Это были те ануннаки. Кто не успел улететь? Нибиру возвращается. Теперь давайте снова обратимся к планете Нибиру. Шумеры видели ее между Марсом и Юпитером, 12-й в их системе. Но современные ученые ищут ее за Нептуном. Батыгин и Браун говорят, она там, в поясе Койпера, где объекты выстраиваются, будто их тянет невидимая рука. Это не просто совпадение. Шумеры знали о Нибиру тысячи лет назад, а мы только сейчас догоняем их. Захария Сичин, американский исследователь, считал, она вернется в 2900-м. Но что, если она уже возвращается? Сичин посвятил жизнь расшифровке шумерских текстов. Он утверждал, Нибиру не миф, а реальность, и ее цикл вращения – ключ к разгадке человеческой истории. Он предсказал следующее возвращение через тысячи лет. Но вдруг серия вулканических извержений в 19 и 20 веках – знак того, что Нибиру возвращается. Телескопы фиксируют аномалии, которые не объяснить иначе. В 2021-м астрономы заметили, объекты в поясе Койпера стали двигаться быстрее, чем должны. Сичин умер в 2010-м, но его книги открытым текстом говорят нам, нужно готовиться к неминуемой встрече с создателями. Грядет катастрофа. Каждое появление Нибиру – это катастрофа. Мощные потопы, извержения вулканов, смена полюсов – лишь одни из примеров губительного влияния сверхмассивной планеты. То, что случилось с динозаврами, вполне может случиться и с нами. Ведь если в тот раз Нибиру действительно притянула астероид на Землю, она может сделать это снова. Представьте планету в 10 раз тяжелее нашей. Ее тень способна покрыть всю Землю целиком. А что насчет других планет? Марсоход Curiosity на Марсе нашел воду в кратере Гейл, следы древних рек. Сичин писал, Марс был базой ануннаков. Может, Нибиру оставила там свои отпечатки, прежде чем двинуться к нам? В 2018-м ученые нашли на Марсе соленые озера подо льдом. Быть может, это их резервуары? Юпитер и Сатурн тоже чувствуют приближение Нибиру. Их кольца испытывают влияние извне, спутники постепенно сбиваются с орбит. В 1983-м спутник Эрас поймал сигнал, красную точку за Нептуном. Тогда все решили, что это просто ошибка. Но что, если нет? Если Нибиру вернется, ее сила уничтожит все, что мы знаем и любим. Гравитация перевернет полюса, как ребенок игрушечный домик. Океаны поднимутся на многие футы ввысь, смывая города. Вулканы взорвутся, засыпав небо пеплом. Майя ждали конца в 2012-м, нумеролог Дэвид Мид в 2017-м. Они ошиблись в датах, но не в сути. Люди обречены. Ученые сейчас бьют тревогу. Все те загадки, что появились в последние года, вода на Марсе, в кратере Гейл, идеальное расположение пирамид в разных уголках мира, странные орбиты объектов в поясе Койпера, говорят о том, что что-то не так. Сичин писал, это все влияние 12-й планеты. А пирамиды и линии Наска — это не просто памятники культуры, это маяки ануннаков. Они зовут Нибиру и ее хозяев обратно, являются некими указателями. Линии Наска — 1000 миль узоров в пустыне Перу. Их видно только с неба. Кто их рисовал? И для кого? Пирамиды Гизы стоят ровно на 30-й параллели. Это не случайность, а четко спланированный узор для тех, кто собирается посмотреть на него из далекого космоса, чтобы найти дорогу к своим бывшим рабам. Шумеры строили зиккураты с плоскими вершинами. Посадочные площадки? Нам только стоит догадываться, как реально обстоят дела с нынешними древностями. И вот главный вопрос. Что же будет с нами? Столкновение? Если Нибиру пройдет слишком близко, Земля не выдержит. Ее масса разорвет кору Земли, как бумагу.
Цунами высотой в 1 милю, землетрясения, что сотрут континенты. Или это не конец, а возвращение ануннаков. Они создали нас как рабов, но мы выросли. Построили мир без них. Разгневаны ли они? Их технологии могли бы дать нам все, или забрать то, что мы уже имеем. Шумеры предупреждали, но сможем ли мы понять мудрые советы древних? Что, если ануннаки уже совсем близко? В 1947-м в Розуэле упал странный объект. Официально это был зонд, но свидетели видели тела, высокие, с большими головами. Совпадение или их разведка? Ануннаки могли вернуться тихо, чтобы наблюдать, как мы развились и чего достигли за время их отсутствия. Заключение. Что думаете вы насчет 12-й планеты? Верите ли в Нибиру? Готовы встретить ее обитателей? Пишите в комментариях свое мнение. Ставьте лайк, если хотите больше подобных тайн Вселенной. Подписывайтесь, пока ануннаки не вернулись.